Башкирии 12 часов. Добрый день. В эфире программа «Аспекты мнения». У микрофона Дмитрий Колпаков. А наш сегодняшний гость — политтехнолог Андрей Потылицын. Добрый день, Андрей Сергеевич. Добрый день. Свои комментарии и вопросы можете писать в чате трансляции YouTube, Одноклассников, ВКонтакте. Все прочитаем, все вопросы дадим гостю. Начнем, пожалуй, с ПМЭФа. Наша делегация вернулась с Петербургского международного экономического форума. Привезли достижения там, на миллиарды рублей, привезли подписанные договоры. Ну, например, я почитаю то, что сеть «Магнит» откроет около 40 магазинов в Башкирии. Это преподается как одно из достижений. Также, возможно, будут открыты авиарейсы в Грузию, Израиль, Китай, из Уфы. Вот даже Черкизово вроде как бы примет участие в инвестчасе. Группа компаний Черкизово. Как вы можете характеризовать эти достижения? Есть ли действительно реальные какие-то экономические результаты? Из того, что я услышал в докладе Рустама Муратова вчера на оперативке, я понял, что даже не на 90, а на все 100% все достижения республики на этом экономическом форуме сводятся к заключению договоров о намерениях. Это очень важный момент. То есть подписаны договоры о намерениях. Это в лучших хамитовских временах, как подписывали. То есть в переводе на русский язык это то, что стороны предполагают, может быть, когда-нибудь что-нибудь сделать. Вот так. То есть они посмотрели друг на друга, понравились друг другу и сказали, окей, мы, может быть, что-нибудь попробуем когда-нибудь Мы сделать. же это уже проходили когда с китайскими инвесторами. Там Да. договор намерений был с десятки там буквально. Но в случае с Хамитовым там было немножко более упрощенно. Там Хамитов выбегал на сцену, отбивал чечетку и заявлял, что вот уже начался строиться завод светодиодов корейской фирмы. А потом выяснялось, что корейская фирма просто, нехотя о чем-то таком поразмышляла вслух, и вот Хамитову показалось, что они уже начали строить завод. В данном случае это договора о намерениях, то есть какая-то часть этих договоров, возможно, будет реализована. Мы не знаем, в каких объемах, в какие сроки и прочее, прочее. Такой вот результат. То есть, в принципе, например, я лично от этого форума ничего иного ожидать и не смел, потому что в той экономической обстановке и ситуации, которая сейчас царит в стране, и в том положении, в котором находится Россия в части инвестпривлекательности, например, ожидать каких-то потоков денег из-за рубежа точно не приходится. А перераспределение свободных капиталов внутри страны, оно тоже весьма ограничено, так скажем. Потому что многие здравые инвесторы пока затаились и ушли в консервативные активы и не хотят рисковать ничем. Кто-то чем-то обязан, должен, они вынуждены что-то достраивать и делать. Так что все это такие очень туманные предположения. Единственный только аспект, который меня вызвал у меня определенный интерес, это этот контракт на 11 миллионов с тем самым федеральным мусорным оператором. 11 миллиардов, простите. Да. Я очень надеюсь, что это речь идет о мусорном полигоне в окрестностях Уфы. Потому что эта проблема, она, пожалуй, что такая глобальная для Уфы и для Башкирии. Понимая, что Уфа, Башкирия вышли на первое место в Поволжском федеральном округе по количеству незаконных свалок, мы понимаем, что, в общем-то, мусорная реформа Хабирова провалена полностью, и сейчас нужны какие-то внешние силы, которые, где-то как-то, может быть, что-то поправят, да? То есть, кто-то, может, со стороны, в лице этого федерального оператора нам поможет вылезти из этой мусорной ямы. Так что единственное, что у меня вызвало такой активный интерес. Улыбку вызвало, конечно, это достижение с беспилотником БАС-200, который на самом деле является такой довольно большой, но детской игрушкой, летающей на очень маленькое расстояние, но почему-то это прям превозносилось, что прям ужас, смотрите, какое достижение. В остальном, конечно, все было забавно, очень дорого. Я не знаю, какая у них касса была этого мероприятия, но подозреваю, что пару миллиардов они угрохали на это дело вообще. А как же договоренности с «Магнитом»? Простите, можно ли относить к достижениям договоренность с розничной сетью, которая торгует ради своей прибыли на территории? «Магнит», как известно, даже не пользуется региональными расчетными счетами. То есть у них такая тактика, по крайней мере, такая тактика была в недавнем прошлом, когда деньги даже кассировались за пределами Башкирии, то есть вывозились и где-то в Челябинске, клались на счет и так далее. То есть, «Магнит», на мой взгляд, достаточно
скромный успех для башкирской экономики, но это всего лишь магазины, которые перепродают продукцию, готовые продукты и прочее. То есть считать это каким-то глобальным достижением для экономики я не берусь. Ну, на этом тему МЭФа закроем, потому что, по сути, обсуждать там больше нечего. А между тем, министр строительства Башкирии Рамзиль Кучербаев, кстати, вот я читаю просто «Коммерсант», и нет нигде присказки, что это экс-министр уже. То есть он, получается, он остается до сих пор Он министр, да. министром. Нет, он фактически министр. Министр строительства Башкирии Рамзиль Кучербаев обжаловал приговор. Я напомню, что он и Борис Беляев получили по 6 лет лишения свободы за очистные сооружения в поселке Маячный. На ваш взгляд, во-первых, как вы ожидали такой жесткий приговор достаточно? Ну, как сказать, ожидал или... Тем более я вот не помню, что таким высокопоставленным чиновникам давали реальные сроки, типа по 6 лет еще. Ну, с одной стороны, так положено вообще-то, по вот совокупности деяний, да, то есть то, что было предъявлено в качестве обвинения, ну, подразумевало именно примерно такие сроки наказания. С другой стороны, да, вы правы, что вот этим фигурам как бы раньше не полагалось выписывать такие наказания, да, то есть это было неожиданно. И, собственно, неожиданно это было и для Беляева, который без вещей прибыл, там, например, на заседание суда на оглашение приговора. Но то, что они подали на апелляцию, это абсолютно предсказуемо, и я говорил об этом, что это обязательно случится. Вопрос тут в том, какова перспектива этой апелляции. Они в своем заявлении сейчас указали то, что вообще судом не были признаны и приняты во внимание их аргументы, что они там зря распинались перед Ленинским судом, и теперь, значит, они требуют полностью отмены этого всего решения. И тут ведь концепция у них такая, что они никакого ущерба не нанесли. Вот. Но есть один нюанс. Вот это вот решение суда об отзыве из Башкирии сумм субсидий, которые были выделены Фондом развития моногородов, именно вот на эти предприятия, да. И решение суда о том, что эти деньги должны быть отозваны как использованные нецелевым способом или неправильно использованные, то есть я там дословно не знаю формулировку этого решения суда, косвенно это решение суда подтверждает то, что деньги были истрачены неправильно. Я напомню, что речь идет о 95 миллионах рублей. Но это в случае с очистными сооружениями в Маячном. А еще там было несколько других эпизодов. Более того, по Кучербаеву ведь не единственный эпизод обвинения. То есть вот эти очистные сооружения. И я так полагаю, что возможно, что в дальнейшем еще будут выдвинуты обвинения по Кучербаеву дополнительные, то есть по отдельно выделенным эпизодам, по отдельным еще следствиям. Я пока только предполагаю. Так что перспектива их апелляции, она очень туманна на самом деле. То есть, с одной стороны, Верховный суд, если, например, их сейчас отпускают и там принимают решение, что все было неправильно, то в таком случае Верховный суд должен полностью опровергнуть работу и следственных органов, и Ленинского районного суда. То есть отменить это решение как неправильное. Для судебной системы это достаточно сложное решение. То есть настолько дискредитировать структуру судебной власти. Это первое. Второе, по поводу следствия. Насколько мне известно, следствие шло достаточно качественно и последовательно. То есть были собраны доказательства, были собраны аргументы и прочие вещи. Принимая во внимание то противодействие, которое было оказано со стороны, властей Башкирии в отношении этого процесса, то есть я думаю, что эти доказательства были собраны качественно. Вот. Теперь по поводу статуса Кучербаева. Вот буквально сейчас, вчера, по крайней мере, неназванный источник в правительстве утверждал и подтвердил, что и Кучербаев, и Беляев до сих пор являются, вице-премьером и министром соответственно. Получают зарплату соответственно. Они получают зарплату соответственно и будут признаны уволенными только в случае вступления в силу приговора. Вот. То есть, это вот окончательная, упертая, последовательная позиция Хабирова, которую он уже озвучивал. Своих не сдаем. Своих не сдаем и признаем их преступниками только тогда, когда преступниками, их объявит суд окончательно. То есть мы из чего делаем вывод, что института репутации у Хабирова и его команды нет вообще. В принципе, они репутацию не признают. То есть репутация – это не то, что очерняется приговором суда, а то, что очерняется несколько более субъективными аспектами. Да? То есть в данном случае им совершенно плевать на репутацию, они требуют окончательных доказательств. Обоим-то по-хорошему не так много сидеть осталось, поскольку они по 1,5 года были под домашним арестом. По-моему, день за два идет. Нет, 10 месяцев. 10 месяцев, да?
То есть, как бы там срок-то уже намного меньше, а еще и Нет, УДО, в случае их приговора день в день идет. день в Так день. как у них колония общего режима, у них идет день в день, то есть 10 месяцев им зачтут в качестве отбытого наказания. Нет, дело ведь не в этом. Тут дело не в том, что, ну, вы так, Дмитрий, легко рассуждаете о тюремном заключении, как человек бывалый, видимо, и сидевший неоднократно, но, то есть, как бы, что значит, им немного осталось сидеть? Это всяко раз неприятно для изнеженного жизнью Беляева, который вообще тяжелее ложки в последние десятилетия ничего не поднимал, значит, ему сейчас довольно будет обременительно сидеть в тюрьме, на мой взгляд. Вот, так что, ну, вот будут биться до конца. Посмотрим, вот особенно это любопытно на фоне прихода в Верховный суд Республики нового человека совершенно не хабировского, потому что Хабиров, ну, продолжительное время лелеял мечту о том, чтобы взять под контроль все-таки судебную систему Башкирии, в том числе и Верховный суд, и поставить там управляемого, понятного человека. Это не удалось, и более того, его, так сказать, довольно ощутимо щелкнули по носу, поставив вот этого вот товарища из Казани. Посмотрим, это очень любопытная история по поводу вот апелляции Беляева-Кучербаева. Ну да. Между тем, как вы можете объяснить разницу в сроках, которые, допустим, присудил Кировский суд Лилии Чанышевой, внесена в реестр экстремистов-террористов, прокурор просил ведь 12, а ей присудили 7,5. Чем это объясняется, такая разница? Разница между запросом прокурора да, и... потому что реально. Не могу объяснить, правда, вот этого всего. То есть есть, конечно, желание объяснить это тем, что там вот учли смягчающие обстоятельства. Пиксельные елки? Например, да, то, что она принимала деятельное участие в этом разоблачении хабировской схемы по закупке пиксельных елок, и тем самым как бы даже, в общем-то, нанесла пользу бюджету, по сути, да, косвенно, но вроде как все-таки есть вероятность того, что эти там миллионы вернутся обратно в бюджет, ну, за пиксельные елки, я имею в виду. Ну, то есть... Хотелось бы в это верить, но я, честно говоря, теряюсь в догадках, почему вот такая случилась арифметика между запросом прокуратуры и решением суда, я вот не могу точно сказать. Угу. Там же в Кировском райсуде идет как раз по пиксельным елкам тоже процесс. Судят бывшего уже директора ГКУ хозяйственного управления Алексея Аглисламова. Его обвиняют в превышении должностных полномочий при закупке вот этих самых пиксельных елок. Самое интересное, что гособвинитель сказал, что вроде как Аглисламов вину не признает, но заметил, что поручения на закупку ему дали некие должностные лица из как бы правительства. Это приглашение к торгу, то есть он, по идее, может назвать их, в случае чего. Тем более, вот пример перед глазами Кучербаев с Беляевым. Ну, примечательно, что это прозвучало из уст прокурора. Да. Вот это очень важный аспект, потому что если бы, ну, это заявление публично сделал Аглисламов, сам прямо на заседании суда, но это было бы тогда понятно. Это был бы вот сигнал Хабирову, дескать, Радий Фаридович, или вытаскивай меня отсюда как хочешь, или я сейчас начну тут, значит, петь, плясать и колоться, да? Значит, но то, что здесь посредниками выступает прокуратура, по крайней мере, в передаче этой информации, это довольно любопытно и примечательно. Ну, может, сам постеснялся, как бы, и вот устами... Может быть, да. Мы не можем утверждать здесь однозначно, но... Ведь на самом деле это очень похоже на правду. Потому что, ну вот, с самого первого момента, когда стала звучать история про эти пиксельные елки, я, например, не удумевал. Думаю, ну при чем здесь хозяйственное управление главы региона? Ну, я бы понял, если бы мэрия там Уфы с дуру купила что-нибудь там не то, да, там, не знаю, какие-нибудь там... То есть муниципалитет, да, муниципалитет, кто-то, да, что-то. Ну, вот они украшают Новый год, там вот они побежали, купили. Как там, обычно они там, так и делают. Они да, там сами себя закупают. Купили, откатили, распилили, все нормально, да. А тут почему-то управление, значит, хозяйственное управление, которое занимается, ну, насколько мне известно, и как вот в бытность мою в Белом доме, это хозяйственное управление занималось исключительно, ну, вот, бытом и комфортом главы региона и вот там окружающей территории, да. То есть там стулья, столы, компьютеры, там какие-то техника, автомобили и прочее. Вот. Они берут и покупают эти безумные пиксельные елки. То есть однозначно был какой-то импульс. То есть кто-то, ну, взял этому несчастному Аглисламову, значит, сказал, так, Алексей, давай-ка вот купи, вот, там хорошие ребята в Красногорске, купи у них 5 елок, порадуем народ. Вот. Ну, даже на его месте я бы немножко удивился, думаю, ну, елки-палки, ну, он промокашки, ручки компьютера покупал, и вдруг елки покупает.
Ну, сразу это звучало довольно глупо и вот как бы выглядело. И то, что он заявляет теперь, что, ну, там, кто-то ему там подмигнул, показал пальцем и что-то там приказал, ну, вполне себе правдоподобно звучит. То есть приглашение такое... Да, а сейчас он, да, это выставляет, как, ну, он, понимая, глядя там на Беляева, Кучербаева, то есть они-то фигуры побольше него будут, да? То есть его-то сейчас перемелят там и сольют как «здрасте». То есть не до него как бы сейчас. Он начинает потихоньку, видимо, мандражировать, потому что, ну, сколько бы ему ни дали, но все равно это будет неприятный, как сказать, эпизод в его жизни, да, то есть жил человек, кайфовал, значит, там, управлял там каким-то хозяйственным управлением, и вдруг, значит, его в колонию отправляют за эти елки. Ну, не здорово вообще. И тем более, если это окажется правдой, что кто-то его к этому принудил, и вовсе это не его был бизнес, да, не его откат там, и не его искажение цены, ну, тогда ему вообще должно быть втройне обидно. Ну, нет ощущения, что его стрелочником делают? Нет, у него должно быть такое появляться ощущение, что он стрелочником делается. То есть, и это очень сильно похоже на правду. Вот. А кто уж там ему зарядил эту идею? То есть, ну, не будем предполагать однозначно, но вполне возможно, что это мог быть и сам Хабиров. То есть, как бы, почему бы нет, по старой памяти-то? Просто вдвойне абсурдно все это выглядит. Это что идет в одном и том же суде, где судили Ильича Нышева. Ну, почему? Ну, суд этот... Не удивлюсь, что в одном зале. Много кого судит, как бы, почему нет? То есть, суд вещь универсальная. Тут и там. пиксельные елки, и человека, который разоблачивает эти Ну, да, елки. ну, это такой у нас мир сейчас абсурдный. Хочется поговорить немножко о шелкопряде. Прям какой-то бич в этом сезоне. Вроде в прошлом году травили, а в этом году поторочных работы нет. И мы видим фотографии из разных районов республики. Буквально голые леса стоят. Почему не травят? Кстати, Минлесхоз или Минсельхоз. Минсельхоз прокомментировал. Да, сказал, что вроде как бы, как он сказал, экономически неэффективно, что такое. Нет, он, надо сказать, что вот этот товарищ, по-моему, фамилия Рахматуллин, если я не ошибаюсь, он очень подробно изложил, значит, объяснение этой причины. Вот, значит, первый он сказал, что, во-первых, поздно. Нет, сразу запрашивается вопрос, а что вовремя не сделали? Во-вторых, говорит, это вообще естественный процесс. То есть, вот, ну, человек проявил вообще феноменальные знания вот в этой области, да, в области сельского хозяйства, в области там, борьбы с вредителями. То есть, он замминистра сельского хозяйства, кстати, вот отмечу. Дальше он заявил, что это естественный процесс и ничего страшного. Ну, ест и ест, подумаешь, шелкопряд, значит, там рощами сметая, значит, зеленые насаждения, ничего страшного. Дальше он, значит, стал аргументировать. И вообще, сам по себе шелкопряд, он не вредный, а вредны только его гусеницы, заявил заместитель министра сельского хозяйства. Но вот вы понимаете, вот масштабы глубокомысленности этого человека. То есть, а то, что гусеница – это производная, значит, от шелкопряда, а дальше это пойдет до бесконечности воспроизводиться, он об этом не знает, да? Ну, в общем, совершенно циничный ответ Минсельхоза, это, ну, прямо зашкаливает. И да, в этом году, конечно, масштабы сильно больше, чем обычно. В прошлом году травили. Был результат. Ну, то есть, по крайней мере, ну, как бы катастрофических последствий не случилось в итоге этого всего. Ну, вот такой да, даже у нас в прошлом году Минсельхоз. сдержали даже... Вот это. Нет, его сдержали, да. То есть, результат был достигнут. То есть, да, были последствия, но они были, на самом деле, вот терпимые. А в этом году, конечно, мы, видимо, получим катастрофический результат. И, ну, у меня есть ощущение, что просто не заложены деньги были на это. А почему? Если мы знаем, что каждый год у нас одно и то же. Нет, что значит почему? Вот на Петербургский форум есть, а на это нет. На форум Россия, там Беларусь есть, а на шелкопряда нет. Ну и так далее, и так далее. До бесконечности можно. На футбольный клуб Уфа, то есть реанимацию трупа, значит, деньги есть. На много что есть у нас деньги. Вот. А вот на шелкопряд нет. Очень странно. И при этом у нас помирают пчелы. Если Да. потравки нету, то вот в прошлом году, значит, тут был скандал, что типа травят шелкопряда, потравили пчел. В этом году не травят шелкопряда, пчелы все равно умирают. Скорее всего, причины не связанные между собой абсолютно. То есть тут надо разбираться, то есть те, кто занимаются вот этой всей апимундией и пчеловодством, они должны разбираться, в чем дело. Возможно, тут причина в китайских пчелопакетах, возможно, причина там еще в каких-то вещах. Может быть, экологическая обстановка в республике дошла до критической, я не знаю точно, но точно в этом году точно уж не связано с потравкой этого шелкопряда. Ага. Чудеса? Чудеса. Чудеса. Между тем, 2 июня у нас в Доме правительства побывал лидер ЛДПР Леонид Слуцкий. Видимо, это была все-таки такая попытка поддержать своих партийцев в регионе. Мы давно здесь не видели федеральных вождей ЛДПР. Правда, сейчас на ПМЭФе
запустили искусственный интеллект, этот Электрожириновский там. Электрожириновский, да. Да. Сильно ли все это поможет нашей ячейке ВДПР? Мы о них, в принципе... Вы о них что-то слышали в последнее время? Ой. О поступках, о делах? Нет, Там, я не знаю. мы про них никогда ничего не слышим. Они появляются там на краткий период, 2-3 недели во время выборов. Они, Ну, там билборды появляются. да, вешают свои синие-желтые... Ой, нельзя же Запрещенные говорить, да, запрещенные сине-желтые, да. И вообще, кстати, надо бы разобраться с ЛДПР в этом смысле, да, с их колористикой. То есть как-то, может быть, там заявление куда какое написать. Ну, ладно. Так вот, да, мы их вообще никогда не видим, не слышим. Но вообще, ЛДПР в Башкирии — это совершенно такая незаметная сила, обычно представленная одним-двумя там депутатами где-нибудь Сухов в Госдуме и в Курултае. Но я вообще прогнозировал, например, в этом избирательном цикле, вот в этом сентябре, по итогам выборов Госсобрания, пожалуй, что ополовинивание представительства и КПРФ, и ЛДПР, и прочее. Да, а «Справедливая Россия» вообще не получит никаких мандатов в нынешнем Госсобрании. То есть вот такой мой прогноз. Так что, визит Слуцкого назвать каким-то значимым событием точно нельзя. Ну, вот Шахметов тут недавно у нас был, сказал, что если раньше вся партия работала на имидж Владимира Вольфовича, то теперь партия работает на образ Владимира Вольфовича, но уже на мертвого. Вторичность этих партий... Безумные ролики, там, Владимир Вольфович предсказал, там такая Ванга такая. Да. Нет, вторичность этих всех наших псевдооппозиционных партий, я имею в виду КПРФ, ЛДПР, «Справедливая Россия», там, еще там несколько карликовых организаций, эта вторичность теперь уже начинает воплощаться, практически в любых их действиях, да, в том числе, например, вот, как вы сказали, там, в поминании покойного Владимира Вольфовича, да, то есть, у них он был единственным реальным, по крайней мере, медийным активом этой партии. То есть все остальное, Слуцкий не оправдал доверия, выглядит бледно, довольно-таки спорная репутация у человека, там вот это рукоблудство, еще что-то там, значит, да, как-то вот все, не то это, не то, не торт. Вот, так что... еще плюс региональный конфликт, скандалы. Мы помним, что неудачная попытка ЛДПР в январе присвоить одной из улиц Уфы имя Жириновского, то есть тоже ни в кассу не зашел абсолютно, и вызвал еще и скандал в нацкругах. Да, но это был достаточно необдуманный поступок в том плане, что надо было взвешивать заранее. То есть я, как политтехнолог, все-таки уже устал упрекать вот эти вот организации в том, что если у них нет собственных мыслительных ресурсов, они, может быть, обращались бы к кому-нибудь, там, брали взаймы их. Но люди не подумали вообще, как это будет выглядеть, не спрогнозировали, какие будут отзывы, то есть сработали против себя, я имею в виду вот эту попытку названия улицы. Глупость обычная. Вот так. А как политтехнолог, как вы оцените возню вокруг КПРФ? Я напомню, что буквально в течение месяца у нас прошел ряд сходов в Заурале, где жители выступали против золотодобычи. На что КПРФ ответил внезапно устами рескома гневным письмом, обращением, что осуждает членов своей партии, которые принимали участие в этих сходах. И если бы они об этом не заявили, я бы даже не знал, что там были коммунисты. Вот на самом деле. Да, я тоже. Вот. А таким образом, на ваш взгляд, выстрелили они себе в ногу или, может быть, еще куда-нибудь? Отсекают ли они таким образом себя от электоратов в Заурале? Да, и потом последовало еще и обращение учелинских коммунистов, которые поддержали баймакских. Там чуть ли не развод начался в партии. Они, по-моему, даже выразили Нет, но они осудили позицию там, Ющенко и Кутлугужина. И потом выступил Ющенко, который осудил уже учелинских коммунистов. Естественно, они взаимно друг друга осудили. Да, как вот это все можно оценить? Как это водится вообще у коммунистов еще с прошлого века, они периодически, значит, там раскалываются на части и осуждают друг друга. Но КПРФ в Башкирии давно и основательно выбрала себе тактику, значит, получения каких-либо результатов, я имею в виду, их результатами можно считать только наличие там, какого-то количества мандатов, там, например, там, в Госсобрании. Я вывожу за скобки мандат Ющенко, потому что это, в общем-то, формально-то он, конечно, башкирский депутат в Госдуме, но на самом деле не очень, потому что он там креатура Центрального комитета партии там, московского. Личный секретарь Зюганова, да. И так далее. То есть потому вот для них вот и вообще результатами является наличие мандатов в Госсобрании. И они давно и
основательно приняли такую тактику, что чем больше мы будем нравиться и чем больше мы послужим действующей региональной власти вот в электоральном цикле, тем о большем количестве мандатов мы можем говорить вот на выборах. То есть сейчас они пошли ровно тем же путем, то есть вот случился вот этот кризис Зауралья с этими сходами, протестами и, оскорблениями вице-премьеров. И они подбежали поближе к власти, сделали ей приятно, как бы попытались опять набрать эти очки именно в глазах власти. Что говорит о том, что им, в принципе, безразличен, наверное, электорат Зауралья, да и как бы они мудро определились с тем, что, в общем-то, здесь ведь главное не как голосуют, а как считают, теперь уже, как говорил Иосиф Виссарионович. Соответственно, что им этот электорат Зауралья? Плевать они на него хотели. То есть, получается, сливает протест для увеличения количества своих мандатов? Конечно. Да, я так это трактую. А вот у чилинских баймакских коммунистов теперь накажут, отомстят им? Давайте трезво смотреть на мощь и значимость учелинской баймакской ячейки КПРФ. Да? Какая-никакая. Давайте без иллюзий на это смотреть. Да. Это довольно незначительное собрание людей, которые по большому счету ни на что не влияют. Да, они варятся в собственном соку, но у них есть некий кружок, клуб, в который они ходят, называется учелинский или баймакский райком КПРФ. Вот все. То есть опасаться их влияния на умы и сердца населения Республики Башкортостан я бы не стал. Как вы оцениваете шансы внука Зюганова, Леонида Зюганова, набрать хоть какое-то количество голосов на выборах мэра Москвы? Коммунисты выдвигают его. Да, я слышал об этом. Шансы стать мэром абсолютно нулевые, а там уж сколько он процентов наберет, это, наверное, важно для самой КПРФ. То есть 7% наберет, 6%. Это такая промо-компания, то есть попытка вывести его на федеральный уровень? Я думаю, да. Это такая достаточно примитивная, какая-то архаичная попытка как бы запустить некие механизмы наследования власти, в том числе и в политической сфере. То есть партия упадет ему в руки? Возможно. Дело в том, что партия, в моем представлении, КПРФ заканчивает свой жизненный цикл, как бы ее цели, ее задачи локальные и глобальные достигнуты, надобности в сознании россиян в коммунистическом сегменте в партии уже практически нет. Существует запрос на некие левые движения, но более современные левые движения, то есть и КПРФ никак им не отвечает, соответственно, она постепенно должна исчезать, эта партия, примерно с теми же темпами, как будет исчезать поколение тех людей, которые не могли жить без наличия коммунистической партии в собственной стране. Да? То есть вот эта потребность, она увядает, и также и партия будет увядать. Так что на ее место наверняка придут какие-то иные левые движения, потому что сейчас запрос на левое движение очень большой и в мире, и в России. А как думаете, главы региональных отделений, эти динозавры политические, типа нашего Кутугужина, они присягнут к молодому Зюганову? Безусловно, конечно. То есть, я думаю, что Кутлугужин, он и по возрасту, и по менталитету вполне себе разделяет эту концепцию наследования власти. То есть он и сам, алчит того, чтобы оставаться у руля этого странного формирования под названием Реском КПРФ. Так что, это вполне ложится в его логику, конечно. Здесь канал «Можем объяснить» недавно опубликовал статью, якобы идет в стране кампания по отказу от символа спецоперации буквы Z. Якобы чиновники и активисты провластные снимают в соцсетях эту букву Z. Я помониторил, действительно, главы районов, муниципалитетов внезапно ее постановили. Некоторые оставят, 2-3 буквально оставило. То, что я видел ВКонтакте, там 2-3 главы еще с нею. Остальные внезапно почему-то ее сняли. На ваш взгляд, может ли такое действительно, что отказываются от Z? Про представителей этих провластных структур я, честно говоря, не исследовал этот вопрос, но визуально на улицах, например, этого стало меньше. То есть был период, когда было достаточно много автомобилей, то есть я так много езжу по улицам, вижу, то есть просто картинка на глазах, да, и было много.
Причем это было очень забавно наблюдать, и там и автомобили вероятного противника, значит, там тут и немецкие, и японские, там и британские, значит, вот там Land Rover весь увешанный. Но это там период этими... 22-го года. Вот, да, и потом как-то довольно быстро этих букв стало меньше. Прямо, причем стало меньше кардинально вот на улицах. И сейчас вот буквально единицы попадаются на глаза, то есть и то они такие уже ободранные, обветшалые, то есть, видимо, там, ну, может быть, лень просто обдирать. То есть, ну да, вот на таком обывательском уровне я констатирую некое увядание, да, вот этого ну, символизма, который очень активно насаждался, то есть, и прочее. То есть я не очень, ну, читаю вот эти вот провластные каналы, потому даже и, в общем-то, их заставок не вижу, тем более я не очень читаю паблики глав районов Башкирии. Ну, если это так, значит, наверное, это определенная тенденция. Или разнарядка пришла. Да, и, возможно, да. То есть у нас тоже, с другой стороны, может быть, могут и по команде это сделать. Дорогие друзья, вот если кто-то из вас проезжает по Бельскому мосту, посмотрите, пожалуйста, на здании ЦОБа, и висит ли вот это вот... Висит. Висит, да. Я на днях видел, висит. Большая буква Z висит на ЦУРе, но попробуйте ее снять. Это ж сколько денег надо Стекла на демонтаж. Могут и стекла отпасть. Нет, но эта штука-то громадная, то есть ты ее просто так не снимешь и нитхинолом не отмоешь. Как, кстати говоря, и многое другое. Ну да. А между тем, мэр Уфы Ратмир Мавлиев назначил начальником Главного управления архитектуры и градостроительства города Руслана Хайруллина. О самом чиновнике я ничего не могу сказать, но должность главного архитектора Уфы пустовала с 2021 года. В принципе, назначение чиновника, появление главного архитектора что-то решает в городе, если мы знаем, что все вопросы по стройке ушли теперь в республику, и в республике теперь есть такая структура, как градостроительный совет, чуть ли не во главе с самим господином Хабировым. Да, вот тут пока они там делили шкуру неубитого медведя, я имею в виду должность главного архитектора, тут действительно сместились акценты. Ну, безусловно, конечно, фигура главного архитектора что-то значит. Там никто не отменял генплан и прочие вещи, да, там существует по уставу города, там есть определенные процедуры, которые, ну, осуществляются. Да как-то 2 года жили, ничего. Да, вот это более интересный вопрос. Как мы прожили 2 года без главного архитектора? Вот. Ну, как известно, главным архитектором у нас все-таки является дорогой Ради Фаритович, потому что он определяет. Вот. Время от времени еще и юноша Мавлиев тоже вскрикивает, что не допустим строительства высотки какой-нибудь, ну, которая ему не нравится, а зато он разрешает строить высотки, которые ему нравятся. То есть архитекторов у нас навалом, правда, дипломов у них нет. Ну, неважно, зато люди авторитетные. Так что, ну, что-то он будет решать, что-то не будет решать. И да, вы правы, значит, структура принятия решений в архитектурном, в градостроительном, значит, секторе в республике и в городе, она, конечно, сместилась туда, в Белый дом. Это одно из первых, что подобрал под себя Хабиров, понимая, что это очень ресурсная сфера. Значит, он сразу же это дело прижал близко к сердцу и начал заниматься этим лично. То есть у нас не ушмыгнет ни один застройщик мимо пристального внимания дорогого Ради Фаритовича. Ну, надо и как бы иметь в виду новость, то, что неделю назад мэрия объявила прием поправок в генплан. У нас генплан в очередной раз меняется. Я напомню, что генплан был утвержден всего лишь год назад. За него заплатили там какие-то безумные деньги Институту генпланирования Москвы. Может быть, для этого понадобился главный архитектор? Ну, может быть, да. Может быть, там процедурно какие-то вещи невозможны без подписи главного архитектора. Но тут надо отметить, что изменение в генплан любого крупного города – это абсолютно нормальное явление. Потому что вот ежегодно... Что за год могло измениться? Что вот за год? Нет, год – это большой срок. То есть есть там предложения, есть концепции, есть там какие-то новые проекты. То есть вообще генплан – это такой достаточно живой организм. То есть он постоянно меняется, что-то там принимается, что-то отменяется, что-то изменяется. То есть и так далее. То есть это, в этом ничего ненормального я не вижу, но то, что как бы механизмов у нас немного вот этих вот, и они очень непрозрачные, вот это всякие вот эти вот градостроительные советы, которые, ну, проходят при закрытых дверях и, по сути, превратились в какую-то там, значит, такую сходку и решение там раздел, распил, занос там и прочее, да. То есть, ну, вот это вот настораживает. А генплан – это такая штука формальная. Тем временем у нас произошла полная смена всего руководящего аппарата футбольного клуба Уфа. Так, когда главным тренером футбольного клуба Уфа назначен белорусский специалист Сергей Гуренко, директором клуба назначен Александр Егоров, до этого он возглавлял Федерацию футбола Моратория. Также
Я в течение всех выходных наблюдал новости о выходе из клуба самых значимых игроков. Я буквально вчера я тоже видел, что несколько игроков покинули расположение клуба. Что может все это значить? Это перезапуск клуба или просто подготовка к его смерти? Я вот в футболе разбираюсь как свинья в апельсинах, да. Единственное, что я следил там за вот этой вот хозяйственной вознёй вокруг, там вот этот Газизов, там Мурзагулов, там что-то, пока были деньги, они там бегали вокруг там и суетились, сейчас как-то все быстро отбежали. Я не могу сказать точно, что бы это значило, но ситуация и положение клуба более чем печальны, то есть по свидетельствам специалистов, да, то есть отсутствие игроков, отсутствие финансирования, значит, претензии по поводу даже там аренды вот этого стадиона, да, то есть сейчас там отсрочили выплату, но там какой-то колоссальный долг за стадион там перед то ли Минзимимуществом, то ли перед городом, я не помню, кто там владелец и прочее. То есть, ну, все это говорит о том, что затея Хабирова с возвеличиванием себя через футбол не удалась. То есть, вообще-то все это дело зачем? Пришел, значит, дорогой Ради Фаритович, и вопреки традициям там Рахимова, там, Хамитова, он оказывается велик не через хоккей, а через футбол. Вот такая была концепция. А вот мы сделаем, смотрите, пришел, значит, дорогой Ради Фаритович, и вот поднял башкирский футбол. Башкирский футбол не поднялся. Более того, ну, как бы традиционно для его команды случились вот эти все процессы, значит, там, с не пойми куда деньгами и не пойми куда теперь девшимся Мурзагуловым и Газизовым. Соответственно, ну, надо сворачивать тему. Она уж больно постыдна. То есть Хабирову не очень хочется, чтобы она ассоциировалась лично с ним. То есть, ну, ведь в конце концов начнут задавать вопросы, а что так плохо-то все, дорогой Ради Фаритович? Там сотни, десятки миллионов, значит, бюджетных рублей туда всадили, а где это? А по мячику пнуть некому. Но я вот сейчас читаю релиз. Руслан Хабибов, глава Минспорта Башкирии, заявил, что задача в клубу выйти на этот сезон, выйти в первую лигу. То есть вернуть утратленные позиции. Да-да-да. Ну, это уже это. Задача клуба выйти в первую лигу и задача первого башкирского, значит, космонавта полететь, значит, на Луну. Ну, мало ли, какие задачи ставит господин Хабибов. То есть, ну, человек достаточно комический. Соответственно, как бы, ну это абсурд, конечно. То есть... Угу. А тем временем у нас буквально через неделю будет 3 года по голосованию за поправки в Конституцию. Я напомню, что 3 года назад прошло так называемое пеньковое голосование. На ваш взгляд, какие поправки работают, какие нет? О чем мы можем говорить по истечении 3 лет? Кстати, на ваш взгляд, вот это пеньковое голосование, это была все-таки подготовка к СВО? Ну, сложно. Я думаю, что, скорее всего, это все целый комплекс был, да. Потому что вообще главное, что случилось в этих поправках, это то, что Владимиру Путину разрешили, значит, дальше оставаться президентом. Все остальное было дымовой завесой. То есть работает только одна обнуляющая поправка? Нет, она была главной. Все остальное дымовая завеса. Будут они работать, не будут они работать, это вообще не важно для власти. То есть у них была задача протащить вот это маленькое изменение там, в какой-то там 5-й или 1-й статье, там, я не помню, там где-то прямо в начале Конституции было важное вот это вот препятствие, вот это было, вот его устранили. Все остальное дымовая завеса. Так что говорить о работе или не работе этих поправок, ну, нет никакого смысла абсолютно. То, что это было, ну, возмутительное явление, то есть с точки зрения, то есть, ну, каких-то канонов демократии и народовластия, да, это, конечно, было очень резкое, дерзкое, такое отчаянное действие, то есть со стороны как бы вот Путина, в том смысле, что вот он зафиксировал, а потом от этого пошел плясать дальше. То есть было ли это подготовкой к СВО? Ну, трудно сказать. Дело в том, что, ну, конечно, ему надо было обладать уверенностью в продолжении собственной власти, чтобы, ну, затевать вот подобные процессы, да? Потому что он должен быть уверен, что он в 2024 году будет переизбран дальше, и там на неопределенный срок, там на срок своей жизни, по сути. То есть, если бы у него такой уверенности не было, конечно, такие процессы затевать было бы, ну, вдвойне опасно, потому что, ну, представьте, там, вот он начинает СВО, в 2024 году он не избирается президентом, и что? Ну да. И это, в смысле, паровоз Туту Гаага, что ли? Ну, не здорово, да? Ну, то есть, соответственно, он должен был иметь вот эту вот, ну, уверенность как бы в том, что вот он продолжает править страной, продолжает управлять этими процессами. Ну, в этом смысле, наверное, изменения в Конституцию можно отнести к
подготовительным вот, каким-то процессам. Так что как-то так. Между тем, впервые, наверное, в истории Башкирии на региональном уровне объявлен дополнительный выходной. Я напомню, что 27 июня будет выходным, а суббота 24 июня будет рабочим днем. Вопрос о переносе выходного дня уже практически решен, сообщает нам издание «Коммерсант» со ссылкой на господина Назарова. Это связано с проведением Российско-Белорусского форума, который будет идти с 26 по 28 в Уфе, а также на 28 выпадает Курбан-Байрам. Вот как пишет издание, перенос выходного позволит, по словам премьер-министра, разгрузить Уфу. Когда гости приедут, часть уфимцев спокойно уедут отдыхать или уедут вообще из города. Ну вот, на ваш взгляд, нужно ли было так сильно напрягать всю республику для того, чтобы разгрузить центр Уфы? Вот да, это интересный такой вопрос, который не сразу пришел в мою голову, но вот теперь он там есть. Действительно, а при чем здесь Сибай или Нефтекамск? Зачем бюджетникам и чиновникам Сибая и Нефтекамска отдыхать во вторник и работать в субботу? Вообще нелогично. Ну, так как этим вопросом занимался Урал Кельсинбаев, признанный гений администрирования процессов в обществе, ну, вот мы имеем такую картинку. То есть Уралу Кельсинбаеву в голову не пришло, что нужно было это сделать только для уфимских чиновников и бюджетников. Вот. Ну, ладно, оставим это на его совести. Да, действительно, решение очень странное, не факт, что эффективное, потому что, с одной стороны, как сказал Назаров, все напряжение тут в центре происходит из-за, то есть имеется в виду многолюдности, занятость всех парковок и прочее, происходит за счет тут перемещения и существования здесь бюджетников, да, и чиновников. Но во время празднования чиновники все равно будут здесь. Потому что массу из них прикрепили гостям, они все равно будут на обеспечении, кто будет на всех этих мероприятиях. То есть они все равно отсюда никуда не денутся, их автомобили тоже никуда не денутся. Так что, а живет в центре народа немного. Соответственно, даст ли это меры какой-то эффект? Частично, конечно, даст. Но будет ли этот эффект достаточным для того, чтобы разгрузить? Это первый вопрос. Второй, конечно, вызывает больше вопросов не то, что перенесли выходной, и не то, что будут парализованы на 2 дня вот эти вот территории вокруг Конгресс-холла, Белого дома и Пушкина, Советская площадь и прочее, а то, что это уже сейчас происходит. То есть вот сейчас и перекрытие, и блокирование части улиц и прочее, вот это, конечно, вызывает, то есть, по сути, это началось чуть ли не за 10 дней. То есть вот это вот блокирование этой части города, это, конечно, вызывает массу вопросов. Как думаете, Путин и Лукашенко приедут? Я уверен, что нет. То есть точно ни Путин, ни Лукашенко не приедут, ни их масштабы это мероприятие, это во-первых. Во-вторых, если бы это был, например, какой-то саммит или не знаю, фестиваль Россия-Алжир, вот тогда бы приехал Путин. Потому что он очень тяготеет сейчас к международным контактам, ему очень нужно доказывать, что он не в изоляции, и любой смуглый президент с перьями за ушами для него очень желанный гость. А тут, с Лукашенко у Путина очень напряженные отношения, и вообще встречаются они все равно, тем не менее, часто, соответственно, что ему тут в Уфу еще тащиться, это очень трудно с точки зрения безопасности обеспечения, заводить бронепоезд, ехать на нем, это довольно, хлопотно, так что нет, Путин, конечно, будет сидеть у себя там, где он сидит, а сюда нам присылают Валентину Ивановну Матвиенко. Так что мы должны все радоваться и бросать в воздух чепчики. Это интересно, что здесь будет заявлено? Какие подарки, кстати, в Уфе будут даны в честь 405-летия? Полагаю, что с подарками будет все очень скромно, то есть обойдутся поздравлениями, а вот сколько мы на это все потратим, тут, конечно, страшно предположить, потому что, кормить, поить эту ораву и вообще вот это все устраивать, и танцы, и пляски, и юрты, и даже настольный теннис будет задействован в развлечении гостей, прошу обратить внимание. Так что, кстати, дорого нам это обойдется. Нигде не публиковались расходы на участие в ПМЭФе? Нет. Я знаю только, что персональное участие каждого человека стоило, входной билет стоил 1 миллион 278 тысяч. А сколько наших участников там было? Очень много, порядка 60 человек. Ого. Да. Ого. Вот, и это еще стоимость билета без пленарного заседания. Скидос для госслужащих, может, какой-то есть? Нет, это участие. Причем ПМФ в этом году был очень успешен в плане посещаемости. Это был самый посещаемый
форум 17 тысяч человек они окучили вот этими билетиками по 1 200 000. А там грелки рвали под музыку шамана. Да, ну, за это можно было посмотреть, как рвут грелки, значит, потом, значит, что они еще делали? Рвали они теннисные мячики, это тоже можно было посмотреть. И еще можно было послушать лекцию Путина про Бандеру. Вот. Но это не для всех, и за отдельные деньги. Коммерсант тоже сейчас сообщает, что башкирские парламентарии скорректировали текст законопроекта о запрете child-free среди детей и подростков после замечания Русской Православной Церкви. Это уже, наверное, 3-я или 4-я редакция. 4-й раз они ломятся. Да. Почему они так вцепились в этот законопроект? Что им? Ну, в общем, они его отправили снова в Думу с учетом замечаний. Мы, Дмитрий, уже с вами этот вопрос... Что им туда вот так вот приспичило? Не знаю. Уже 4 раза их отшили. Зачем вы снова лезете вот сюда же? Нет, мы с вами уже обсуждали эту тему. Вообще, зачем эти региональные парламенты периодически взбухают какими-то совершенно абсурдными законопроектами и прут, значит, в Думу? Но им нужно галку поставить, понимаете? Им нужно зачет Ну, видно, получить. что галка не ставится. Ну, не ставится, но вот такие они у нас не очень смышленые собрались там в этом госсобрании нынешнем. Вот прут и прут дальше. Ну, может, на принцип пошли и прочее, да? То есть, ну, вот действительно, это выглядит уже более чем смешно. Ну, вот работают люди, что трудятся, зарплату получают. Вот. Да, вот правильно. Задней у них нету скорости, у них только вперед, только алга. Ну, смешно, ну, смешно за наши же деньги. Вот в чем дело. Вот что обидно-то. Мы же их кормим. Будем надеяться на лучшее. На этом поставим точку. Спасибо вам большое, что пришли. Надеюсь, что увидимся в будущем и будут более позитивные новости.